안녕하십니까. 반갑습니다. 북한 개방방송의 오픈어 선교사입니다. Здравствуйте. Рад встрече. Я миссионер, открывающий открытое вещание Северной Кореи. 북한 백성을 살리는 길은 중국처럼 개방하는 것입니다. 동북아 평화도 북한을 개방하면 됩니다. Чтобы спасти севернокорейский народ, нужно открыться, как Китай. Мир в Северо-Восточной Азии также предполагает открытие Северной Кореи. 이 주제는 서영석 목사님의 복음을 통하여 생명으로라는 책을 내용을 발췌하여 유튜브 방송을 진행하고 있습니다. Эта тема транслируется на YouTube на основе отрывков из книги пастора Со Хён Сопа «Книга к жизни через Евангелие». 21번째 시간으로 십자가의 보혈, 제사함을 통해 하나님께로라는 말씀을 증거합니다. В 21-м свидетельстве буду свидетельствовать на тему «Три формы Евангелия». 전승된 복음의 내용은 어느 하나 사건만 강조되지 않으며 각각의 사건이 동일한 가치와 비중을 지닙니다. Содержание Евангелия не подчеркивает только одно событие, и каждое событие имеет равную ценность и вес. 이를 가리켜 십자가의 복음, 장사 복음, 부활 복음, 현현 복음이라고 칭합니다. Это называется Евангелием креста, Евангелием погребения, Евангелием воскресения и Евангелием явления. 그리스도의 십자가와 장사됨과 부활의 복음을 우리가 믿음으로 받아들이면 영생을 얻습니다. Если мы с верой принимаем Евангелие креста, погребения и воскресения Христа, мы получаем вечную жизнь. 십자가 복음에서 나타난 효력은 세 방면의 은혜로 설명할 수 있습니다. Эффективность Евангелия креста можно объяснить тремя аспектами благодати. 첫째, 그리스도가 십자가에서 흘리신 피로 말미암아 우리는 모두 죄를 용서받고 영혼이 깨끗해졌습니다. Во-первых, через кровь Христа, пролитую на кресте, прощаются все наши грехи и очищаются наши души. 또 우리 안에 내재된 부정성을 씻어 주셔서 옛사람의 행위를 벗어버리게 합니다. 그 결과 하늘 성소에 계신 하나님께 나가게 합니다. Это также смывает присущий нам негатив, позволяя нам отказаться от действий нашего старого «я». В результате это приближает нас к Богу в небесном святилище. 둘째, 예수 그리스도의 십자가는 죄의 세력에 굴복하는 옛사람을 못 박음으로써 죄의 몸이 불구가 되고 우리를 죄의 세력으로부터 벗어나게 합니다. Во-вторых, крест Иисуса Христа калечит тело греха и освобождает нас от власти греха, распиная наше ветхое «я», подвластные власти греха. 그때 우리는 그리스도의 옷으로 옷 입어 우리의 삶을 하나님께 드립니다. Затем мы облекаемся во Христа и отдаем свою жизнь Богу. 셋째, 그리스도의 십자가는 율법을 지켜 의롭게 되려는 우리 육신 안의 자기 주장 의지를 못 박아 버립니다. 그리하여 성령으로 기쁨으로 율법을 지키게 합니다. В-третьих, крест Христов распинает самоутверждающуюся волю в нашей плоти, которая стремится быть праведными, соблюдая закон. Таким образом, Святой Дух позволяет нам соблюдать закон с радостью. 십자가가 진정한 복음이 되려면 먼저 죄에 대하여 바르게 이해하고 있어야 합니다. Чтобы крест стал истинным Евангелием, мы должны сначала иметь правильное понимание греха. 풀 게르리는 악의 유형을 죄, 허물이라는 세 차원으로 이해하였습니다. Поль Рикер понимал виды зла в трех измерениях: порок, грех и преступление. 흠은 인간의 외부에서 인간을 오염시키는 부정한 것이며 죄는 인간의 실존 내면에 존재하는 세력 또는 권세입니다. Недостаток – это нечто нечистое, что загрязняет человека извне, а грех – это сила или авторитет, существующий внутри человеческого существования. 죄는 하나님과 인격적인 관계 단절에서 비롯되었으며 누구에게나 들어있는 악입니다. 죄의 결과는 하나님과 분리된 관계로 나타납니다. Грех возникает из-за разрыва личных отношений с Богом и является злом, присущим каждому. Результатом греха являются разделенные отношения с Богом. 허물은 하나님과의 관계가 끊긴 상태에서 불가피하게 나타내는 저지르는
악입니다. Вина – это совершенное зло, которое неизбежно появляется, когда отношения с Богом разрываются. 죄를 단순히 목록으로 이해하는 사람들은 죄로 인한 자신의 비참한 존재를 보지 못합니다. Люди, которые понимают грех просто как список, не видят своего несчастного существования из-за греха. 겉으로 나타나는 죄들만 죄로 여기는 자들은 더 중요하고 치명적인 죄를 보지 못합니다. 이들은 행위적인 죄를 짓지 않으면 죄인이 아니라고 생각합니다. Те, кто считает грехами только поверхностные грехи, не видят грехов более важных и смертоносных. Они верят, что если ты не совершаешь поведенческого греха, ты не грешник. 죄로 인해 비참해진 자신의 존재를 직면하지 못하는 것입니다. 이들은 존재적인 비참함에 대하여 알지 못하기 때문에 사람의 사랑을 깨닫지 못합니다. Они не способны смириться со своим жалким существованием, вызванным грехом, поскольку они не знают экзистенциального страдания философии существования. Они не осознают любви Бога. 바울이 죄에 대하여 세 가지 용어를 사용합니다. 죄, 하마르티아, 범법, 파라바시스, 범죄, 파라푸토마입니다. Павел использует три термина для обозначения греха. Грех, гамартия, преступление, парабазис и преступление, параптома. 죄, 하마르티아는 인격된 세력이며 애속시키는 세력입니다. 이는 사람이 자기 의지와 상관없이 어떤 태도나 행동을 취하도록 만드는 하나의 세력입니다. Грех, хамартия – это олицетворенная сила и подчиняющая сила. Это сила, которая заставляет человека принимать определенную позицию или действовать против его воли. 범법, 파라바시스는 옛사람이 죄의 세력에 굴복하여 하나님의 계명을 어기는 행동입니다. Преступление парабасис – это действие ветхого «я», поддающееся власти греха и нарушающее Божьи заповеди. 범죄, 파라푸토마는 하나님과 분리된 상태에서 저질러지는 죄, 모든 잘못된 행동을 말합니다. Преступление параптома – это любое неправильное действие, совершенное в разлуке с Богом. 아담 안에 속한 옛사람은 죄, 하마르티아의 지배를 받습니다. 그 결과 몸은 몸으로 죄를 짓습니다. Ветхий человек в Адаме находится во власти греха, хамартия. В результате мы грешим своим телом. 그래서 죄를 짓는 자마다 죄의 세력으로 역사하는 마귀에게 속한 자가 됩니다. 요한 1서 3장 8절. Следовательно, всякий, кто совершает грех, принадлежит дьяволу, который действует силой греха. 1 Иоанна 3:8. 우리가 알거니와 우리 옛사람이 예수와 함께 십자가에 못 박힌 것은 죄의 몸이 죽어 다시는 우리가 죄에게 종노릇 하지 아니하려 함이니. 로마서 6장 6절. Ибо мы знаем, что мы, ветхие люди, были распяты с Ним, чтобы тело греховное было предано смерти, чтобы нам не быть уже рабами греха. Римлянам 6:6. 옛사람이 예수와 함께 십자가에 못 박혔습니다. 그래서 죄의 몸이 죽었습니다. Старое «я» было распято с Иисусом, и так тело греха умерло. 그 결과 우리가 다시는 죄에게 종노릇하지 않게 되었습니다. 죄의 지배에서 벗어났습니다. В результате мы больше не порабощены грехом, освободились от власти греха. 그리스도가 십자가에서 흘리신 피로 말미암아 죄의 몸이 지은 죄들을 용서받습니다. Грехи, совершенные телом греха, прощаются через кровь Христа, пролитую на кресте. 옛사람이 죄의 세력의 지배를 받아 몸으로 지은 죄들은 마음으로 짓는 죄, 말로 짓는 죄, 행동으로 짓는 죄 등 행위적인 죄들을 망라합니다. Грехи, которые старое «я» совершило физически под контролем силы греха, включают поведенческие грехи, такие как грехи, совершенные разумом, грехи, совершенные словами и грехи, совершенные действиями. 신약 성경에는 행위적인 죄들에 대한 목록이 여러 곳에 기록되어 있습니다. В Новом Завете есть несколько списков поведенческих грехов. 악한 생각에서 나오는 죄들은 음란, 도둑질, 살인, 간음, 탐욕, 악독, 속임, 음탕, 질투, 비방, 교만, 우매함 등 12가지 죄악입니다. 마태복음 7장 21절에서 23절. Грехи, происходящие от злых помыслов, это 12 видов грехов,
в том числе блуд, воровство, убийство, прелюбодеяние, жадность, злоба, коварство, распутство, зависть, клевета, гордость и безумие. Марка, 7 глава, 21 по 23 стих. 그 마음에 하나님이 없는 자들에게서 나오는 죄들은 모든 불의, 추악, 탐욕, 악의, 시기, 살인, 분쟁, 사기, 악독, 수금거림, 비방. Грехи тех, кто не имеет Бога в сердце своем, суть неправда, безобразие, корыстолюбие, злоба, зависть, убийство, распри, мошенничество, сплетни, клевета. 그리고 하나님을 미워함, 능욕, 교만, 자랑, 악을 꾀함, 부모, 거역, 우매, 배약, 무정, 무자비 등 21가지 제약입니다. 로마서 1장 29절에서 31절. И есть 21 грех, в том числе ненависть к Богу, оскорбление Бога, высокомерие, хвастовство, замыслы зла, непослушание родителям, глупость, предательство, бессердечие и безжалостность. Римлянам 1 глава, 29 по 31 стих. 하나님 나라를 유업으로 받지 못하는 자의 죄는 음행, 우상숭배, 간음, 탐색, 남색, 도둑질, 탐욕, 술취함, 모욕, 속여 뺏는 것 등 10가지 제약입니다. Грехами тех, кто не наследует Царство Божие, является 10 грехов. Блуд, идолопоклонство, прелюбодеяние, содомия, воровство, жадность, пьянство, оскорбление и вымогательство. 1 Коринфянам 6 глава 9-10 стих. 기독교 전통에서 내려오는 죄로는 탐식, 탐욕, 나태, 시기, 분노, 교만, 정욕 등 7가지 제약이 있습니다. В христианской традиции есть 7 грехов: чревоугодие, жадность, ленность, зависть, гнев, гордыня и похоть. 이렇게 행위로 나타나는 죄들은 인간의 내면에 2가지 현상을 불러옵니다. 그것은 죄책감과 영혼의 오염입니다. Грехи, проявляющиеся в подобных поступках, вызывают в человека 2 явления. Это вина и осквернение души. 그런데 예수 그리스도께서 십자가에서 흘리신 보혈로 말미암아 우리의 모든 행위적인 죄들은 용서받을 수 있습니다. Однако все наши поведенческие грехи могут быть прощены через кровь Иисуса Христа, пролитого на кресте. 죄들로 인해 생긴 죄책감이 없어지고 오염된 영혼이 깨끗해집니다. Вина, вызванная грехами, исчезает, и оскверненная душа становится чистой. 죄사함과 죄 씻음의 은혜는 우리가 행위적인 죄를 깨닫고 자백할 때 주어집니다. Благодать прощения и очищения грехов дается, когда мы осознаем и исповедуем свои поведенческие грехи. 자백하지 않는 죄들은 사함을 받지 못하며 우리 영혼은 오염된 채 그대로 방치됩니다. 일단 죄를 저질렀다면 하나님께 즉시 자복해야 합니다. Неисповеданные грехи не прощаются, и наши души остаются оскверненными. Как только вы совершили грех, вы должны немедленно исповедовать его Богу. 다랑에 수면제를 먹으면 위를 세척해야 하듯 죄를 지어 죄책감이 생기고 영혼이 오염되었다면 즉시 죄를 토설해야 합니다. Как нужно очистить желудок после употребления большого количества яда, так и если ты совершаешь грех и почувствуешь себя виноватым, и душа твоя осквернена, ты должен немедленно исповедать свой грех. 죄를 지어 영혼이 오염되면 여름 가뭄의 마름같이 몸에 진액이 다 빠지고 뼈가 쇠하는 고통이 임합니다. Если ты совершаешь грех и твоя душа осквернится, ты будешь страдать от боли, когда твое тело потеряет все свои соки, а твои кости разрушатся, как высохшая вода во время летней засухи. 그때 하나님 앞에서 죄를 토설하면 즉시 용서받습니다. 경건한 자는 죄를 짓지 않는 자가 아니라 죄를 깨달을 때마다 즉시 토설하는 자입니다. В то время, если вы исповедуете свои грехи перед Богом, вы немедленно будете прощены. Благочестивый человек – это не тот, кто не совершает грехов, а тот, кто немедленно исповедует свои грехи, как только узнает о них. 만일 우리가 죄를 자백하면 그는 미쁘시고 의로우사 우리 죄를 사하시며 우리를 모든 불의에서 깨끗하게 하실 것이요. 요한일서 1장
1장 9절. Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи наши и очистит нас от всякой неправды. 1 Иоанна, 1 глава, 9 стих. 토설한 죄악을 용서하시고 오염된 영혼을 깨끗하게 하시는 일은 하나님께서 하십니다. Именно Бог прощает грехи и очищает оскверненную душу. 영혼을 정결케 하여 얻는 유익은 하나님의 언약 백성으로 사는 것입니다. А великое преимущество очищения души – это жизнь как заветный народ Божий. 하나님께서 언약 안에 거하는 자를 돌봐주십니다. 그리고 영과 마음을 새롭게 하십니다. Бог заботится о тех, кто остается в завете, и Он обновляет ваш дух и разум. 새 영과 새 마음으로 빚으시고 우리 영을 주셔서 말씀을 지키게. 에스겔 36장 25절에서 28절. Он создает нас с новым духом и новым сердцем и дает нам свой дух, чтобы мы соблюдали Его слова. Иезекииль 36 глава, 25 по 28 стих. 성령으로 말씀을 듣고 순종하게 하시는 것입니다. 그때 우리는 하나님의 백성이 되고 우리 하나님이 되셔서 계속 언약 관계를 유지됩니다. Святой Дух позволяет нам слышать Слово и подчиняться Ему. В это время мы становимся Божьим народом и нашим Богом, и отношения завета сохраняются. 오염된 그릇에 밥을 담을 수 없습니다. 하물며 죄로 오염된 영혼에 어떻게 거룩한 성령이 임할 수 있겠습니까? Хлеб нельзя класть в зараженную посуду. Как может Святой Дух сойти на душу, оскверненную грехом? 성령으로 말미암아 하나님 안에서 거하는 복락은 우리 영혼을 깨끗이 단장해야 누릴 수 있습니다. Счастьем жизни в Боге через Святого Духа можно наслаждаться только в том случае, если мы сохраняем свою душу в чистоте. 세상 사람들은 영혼을 깨끗하게 하는 데는 관심이 없습니다. 그들의 신은 배요 먹을 것입니다. Люди в мире не заинтересованы в очищении души. Их Бог, их желудок, и они будут есть. 그들은 외모로만 아름답게 가꾸려고 합니다. 하지만 그들의 영혼은 더러운 채로 방치됩니다. Они хотят только выглядеть красиво, но их души остаются нечистыми. 우리도 항상 깨어서 영혼을 깨끗하게 해야 합니다. 깨끗한 영혼이야말로 그리스도의 가치이자 자랑거리입니다. Мы должны всегда бодрствовать и очищать свою душу. Чистая душа – это ценность и гордость Христа. 그러므로 경건한 자는 말씀 앞에 나아가 죄를 깨닫고 예수의 보혈로 그 영혼을 정결케 해야 합니다. Поэтому благочестивый человек предстает перед Словом, осознает свой грех и очищает свою душу кровью Иисуса. 예수 그리스도께서 자기 피로 영원한 속죄를 이루시고 단번에 성소에 들어가셨습니다. Иисус Христос своей кровью добился вечного искупления и раз и навсегда вошел во святилище. 염소와 송아지 피로 하지 아니하고 오직 자기 피로 영원한 속죄를 이루사 단번에 성소에 들어가셨습니다. 히브리서 9장 12절. Не с кровью козлов и тельцов, но с кровью своей вошел он однажды в святилище, получив вечное искупление. Евреям 9 глава 12 стих. 예수의 보혈이 가져온 세상의 은혜는 우리가 그의 피를 힘입어 하늘 성소로 들어가는 문을 연 것입니다. Величайшая благодать, принесенная кровью Иисуса, заключается в том, что она открывает нам дверь в небесное святилище через Его кровь. 예수 그리스도의 보혈로 말미암아 우리는 제사함의 은혜를 받으며 우리의 내면에 형성된 부정성이 씻겨 옛사람과 그 행위를 벗어버립니다. Через кровь Иисуса Христа мы получаем благодать прощения грехов, смывается образовавшийся внутри нас негатив, и мы сбрасываем в себя ветхое «я» и его действия. 다음 방송에는 옛사람을 벗고 새사람을 입으라는 제목으로 말씀을 드리겠습니다. В следующем эфире я выступлю с докладом под названием «Сними старого себя и облечься в новое». 지금까지 시청하여 주셔서 감사합니다. Спасибо за просмотр. 다음에 만날 때까지 안녕히 계십시오. Пока, до следующей встречи.